Ленинград, Санкт-Петербург. Валаам Юрию Кублановскому. На колокольне так легко, на колокольне далеко, и виден остров весь. И мы с тобой не на земле, не в небе, нет, а здесь, там, где и должно бы свой бег поэту и провесть. Где слышно пение коллег и ангельскую весть. До сердцевины спелого граната и даже переспелого, быть может, прогрызлась я, и соком преисполнилась так, Боже, что даже и глаза кровоточат. Но перебродит сок в вино лиловое, чем дальше, тем все больше и хмельней, и радость позабытую и новую я раздавлю и утоплюсь в ней. Какие звезды в темноте граната! Пусть даже он летит и падает куда-то с какого-то стола в какую-то трубу, я и тогда тебя благодарю. Пусть нож разрежет плод посередине, пусть он пройдет хоть по моей хребтине, малиновым вином тебя дарю. Густеет и мерцает половина, которая, быть может, предстоит. Хмельнее мне не стать уже, чем ныне, а эту терпкость кто мне сохранит? Казалось, страшной жизнь иногда сейчас, но сердце жизни влагой серебрится, как жемчуг. Внутренность, как под крылом столица, и прижимаясь глазом в глаз, я вижу мозг ее лучиться. В пыль бархатную мне не превратиться, и ягодой лечу в кипящий газ. Так сухо взорвалась весна, уже и почки покраснели, но выпал серый снег на день второй святой недели. Он выпал на грачей суровых, сидящих твердо в гнездах новых. Он первый ожег траву. Я думала, зачем живу? Все покачнулось, будто в вере. Котенок дико завопил, спустилась чаша, будто череп. И Бога Бог в саду молил. И троицы на миг крыло, как бы подбитое, повисло. Ума качнулась коромысло и кануло на дно весло. Набухли от воды кресты, пытались расцвести могилы средь плодородной черноты, и в синем сумраке бродили. Но все равно ли, сколько жить? Мешок, что шею натирает, воспоминаний груз вмещает 6,60. Такой же он, взгляни назад, ты выбросишь, а то положишь, а после потеряешь весь. Жить, чтобы лучше стала я, но лучше уж бывала я, а после снова, как свинья, в грязи валялась. Себе скажу я в укоризне: плывет река, и лодки плыть, как утреннюю, вечернюю жизни без страха надо отслужить.